Если завтра окажется так, что вся жизнь прожита, если спросят меня напоследок, о чем пожалею? Пожалею, что чьи-то слова оказались сильнее в те моменты, когда у порога стояла мечта. Ты не сможешь, мы тоже пытались, пора повзрослеть. Сколько судеб такие слова на лету обрывали. Сколько скрытых талантов без боя мечту предавали, опасаясь попасть под чужую словесную плеть. Я себе не прощу, если буду настолько слаба, что, завидуя сильным, себя оправдаю невнятно. Я бы тоже смогла, но меня убедили в обратном. Я бы тоже смогла, но во всем виновата толпа. Я даю себе слово не жить протаренной судьбой. Если сердце попросит, пройду сквозь насмешки и ропот, и пускай обожгусь, это будет мой собственный опыт. И краснеть за себя мне придется, но лишь пред собой. Если завтра окажется так, что вся жизнь позади, что судьба забрала мои шансы, не дав отыграться, тем, кто спросит совета, отвечу: не смейте сдаваться. Даже если не верит весь мир, продолжайте идти. Если дружбу, любовь и партнерство свести к одному, выбирайте того, кто ваш пыл свысока не остудит. Человек, что желает добра, никогда не осудит, а позволит, пускай ошибаясь, прожить самому. В тот решающий миг, что потребует сделать итог, если спросят меня, чем горжусь, я спокойно отвечу: каждым днем, неудачей, победой, разлукой и встречей, что сама прожила, и никто помешать мне не смог. Иногда человеку хватает на самом краю, чтоб чужая молва его веру в себя не гасила. Пусть у каждого будут возможности, цели и силы, чтоб достойно прожить эту жизнь, не чужую, свою.